Hello, земляне! Итак, как же правильно развести костер, который отдаст вам максимум тепла и ответит всем вашим требованиям? Тут самое главное — это размер бревен или палок, которые вы будете использовать там. Поэтому, смотрите, порядка 40 сантиметров для среднего костра, на котором нужно просто пожарить мясо и потом уйти. Если вам нужно посидеть около костра очень долгое время, пожечь там большие бревна, берем больше, это 60 сантиметров. Не поленитесь, сделайте все как нужно. Итак, просто берем, отмеряем, отмечаем четко 40 сантиметров. Идеал. Если вдруг вы сбились и получилась у вас палка, допустим, длиннее, выкидывайте ее. Это не годится. Блин, китайская рулетка.